Взял? Хорошо, удачно попал. А вот этого, вот она рядом была. Как она не упала, я вот так не понял. Нет, оно, что бывает, у меня сын, он сейчас нервничать начал, говорит, что за патроны опять в прошлом году, в этом Да не году. патрон, это место неудобное. Понимаешь, он это, А ты стрелял? смысл в чем? Ему все Вон кажется моя, и там мелким, ему еще надо одна. единицу, нулевку, наверное, там 40.